мы пришли в королевство Иченга, королевство котлей и хой. И давайте спросим, а как долго он занимается котлеями, какие вы любимые, ну и вообще побольше о котлеях. Ну давай посмотрим, какие котлеи. How long you in Catalia? How long you work with Catalia? Больше, чем 30 лет. С тех пор, как он родился. Just 8 years. Yes, 18 years old. So what is your favorite Catalia? Она сейчас не цветет. Maybe he can describe what kind of blue or white or beagle. Пойдем посмотрим. Вау. Вот это вот. What the name? Wine gold. And why it's favorite? It's because size, because shape, because fragrance. Uh-huh. Why? Why? I also try to speak in Russian. Я пытаюсь не говорить по-английски, по-русски. And the color will change. The beginning is light and it will turn darker. Потому что она пахнет как папайя, и при цветении начинает светлее, и потом темнеет и темнеет. And which one most lost long lasting? 哪一种花期最长？加德利亚冬天比较长，夏天比较。My father said it's cold. 看天气。Depend on the weather. Colder than the То есть, когда зависит от цветения, чем прохладнее, тем дольше длится цветение. And which catalea have more strong fragrance? Strong. 哪一个最香？最香。Each one have different. 大花比较香。Big size catalea. крупного котлеи крупного размера. Может быть, maybe he can tell us some secret how to take care about Catalia, when to report, and maybe some professional secret to how to grow with such success. Most will absorb water, so when water gets inside, the whole part will have watering. So only after the moss is all dry. Поливать только когда мох сухой, то есть надо дожидаться обязательно просушки. And after we get the catalea from export, what do you advise? Do we need to replace them or we need still in this the same pot, the same media? 如果它收到这样子，你觉得它会不会换盆？要长到外面啊。We will suggest after go out like that. Outside walk out.Вынуть из горшка. I'll go out the pot. As we receive catalea, I need to go out from the pot. No. Нет. After growing, the plant's big enough. Пересаживают только когда растение становится большим. So as soon as we get it from fresh export, do we need to do something or just put on the window? 他如果收到的话，他要做什么？他收到货的时候，他要不要换盆，还是他要做什么？看情形吧。你看，你若像安尼，较少去就免换。If the plant is the size like this, then you don't need to change. 如果растение такого размера, не нужно ничего менять. If the plants grow out bigger like that, you need to change now. Только когда растение перерастет в горшок, тогда нужно его пересаживать. And how, what are you doing to initialize the spikes to flowering catalea? Maybe they need something fertilizer or something special one. 光线. The light. 光线很重要. But in our climate, light is the main problem. So do we need to use artificial light? Yeah. What kind of he recommend? 对啊，如果是光线不一样的光线，你会推荐什么光线？因为他们那边没有阳光。没有阳光啊。对啊，因为他们阳光。光线重要，光线。如果它是人造阳光的话，你有推荐哪一种人造阳光？人造阳光的太阳灯，哎嘞。
You have the plant light? Mm-hmm. No, если у нас подсветка для растений, what kind of strong one, DHA, high pressure sodium, or maybe only this fluorescence? What kind? Я спрашиваю, какую подсветку для растений лучше использовать, флуоресцентную или высокого давления? Do you have some sunlight? Yes, we have, but in winter time we have very, very, like this one better. Yes, and sometimes in this longer. Она спрашивает, бывает ли на солнечный свет? Я говорю, конечно, бывает, но в зимнее время у нас вот такая погода, как сейчас, серая и без солнечных лучей. So we need to use additional light, right? Mm-hmm. And maybe some fertilizer. Нам нужно будет использовать дополнительный свет и какие-нибудь удобрения. Вот, это вот удобрение. Сейчас нам покажут, как правильно делать пересадку котлей. Long-lasting. Uh-huh. Это долгоиграющее удобрение с 180 days. Вот так посыпают. То есть, когда нам приходят котлеи, и вот вы видите такие шарики, не нужно их пугаться, это просто-напросто удобрение. I just tell to customers that they, when they find this one, it's not insect. And sometimes they believe that it is, this is not, this is insects. Yes, yes, and scared of it. So we just explained that this is not insect's egg. This is just fertilizer. Я еще раз сказала на камеру, что у нас многие считают, что это какие-то яйца насекомых, личинки. Нет, это удобрение долгоиграющее, долгорастворимое, долгодействующее. It's very nice fragrant. Ну, сейчас мы посмотрим, как происходит пересадка котлей в профессиональных фермах. Зависит от того, как много... Это кора. Это зависит от того, какую вы, собственно, используете. Это разного размера кора. Они используют больший размер для котли. И вот уже мистер Ичинг вынул из горшка. And do we need to replace very small pot on this big pot? И котлей пересаживается с такого маленького горшочка в сразу такой большой. Вот он насыпает коры туда. And is this okay? Use a big pot after which small one? Лучше использовать, да, меньше все-таки. Вот, значит, он кладет в горшочек. Вот так постукивает. And that's it? Yeah, that's it. И никаких какого колдовства. Вот так, смотрите, это уже просто вынимает из горшка. The way for the cattleya is very, very... 你要讲一下它为什么要放这边? 因为你... Depend on the new leaves. А зависит от нового листа. Like а если so новый лист пойдет в эту сторону, то, видите, он делает на автомате. Нам нужно объяснить, что растение сажается туда, вот ближе к краю горшка, так, чтобы новые росты шли сюда, а не упирались mm-hmm. в край горшка. So они никогда не сажают в середину горшка, они сажают его к краю от нового роста, так, чтобы новый рост спокойно мог расти вдоль горшка. Mm-hmm. Если вы используете мох, точно так же смотрите, где новый рост, чтобы было место для роста, новых ростов, извиняюсь за тавтологию. Вот так оборачиваем. And very high pressure. Yes. С сильным давлением. Очень-очень плотно упихиваем мох. С силой. Очень-очень плотно. Прям с силой. Вот чтобы растение не выпало из горшка. And after that, how often you use fertilizer? 你的肥料什么时候用? 肥料,
Immediately or? No. One month later. А после, через месяц после пересадки уже используем удобрение. Mm-hmm. And how often do we need to replace the cattleya? Only when it's... 多久换盆了？差不多两三年。 Когда они перерастут горшок. Только когда у них не остается места для роста, нужно пересаживать больше горшок. And what kind of media do you prefer, moss or bark? Which one you use? 你比较prefer它种哪一个？咱只能种水草啊，啊，有人种这个，你这是要两三天浇一次水啊。 This one you need to water often. 啊，в Корее вы ну вам нужно поливать гораздо чаще. 2-3 дня. This one more than one week. 啊， этот может в Амху более одной недели оставаться. So far our climate is the same, right? Yes, for bark. For the watering, we are not, we don't use spray. Для полива не используют спрей. Они... Они опускают, а вот котли они появляются не спреем, а они ставят их в емкость с водой и затем вынимают. All of this one, котли, the same way? All of them? То есть все они вручную. Потому что если вы поливаете сверху, может промочиться только как бы верхняя часть. И низ горшка не будет иметь, снизу растение не будет иметь воды. So all of them you put on the sink and wait for some. We will use the very strong water, mm-hmm. normal water, so we don't need to put in a sink. Да, когда таких больших объемов. Они не рекомендуют поливать сверху, потому что они тут используют очень мощный напор воды, и они уверены, что весь горшок промок. В данном случае, в наших условиях, они советуют все-таки замачивать. And do they need a dormant period? Dormant is mean you need no watering, like catasetum, no watering, no feeding. Я спросила, нужно ли котлеям устраивать период покоя? После того, как пересадите, 2-3 недели не поливать. Потому что, когда вы пересаживаете, могут быть какие-то повреждения листьев или корней. So if you're watering the bacterial, maybe... Rot. Maybe, yes. So, потому что если вы после этого польете, то могут загнить как раз корни вместе повреждения или листья. Yeah, so we will wait around 2 or 3 weeks when the plant is stable and not no more battery. И они ждут 2 или 3 недели, пока растение не стабилизируется, только после этого начинают поливать. So, and what is your advice after we get plants from you in the pot? So what we need to do? 他们说要这样子之后，你觉得要怎么样？ 说到植物之后，他们要怎么处理它？应该这样子情形还不用换盆了。啊，什么时候要换盆？差不多。Я спросила, что нам нужно делать, как мы получим растение. 像长到旁边这样子，差不多就要换盆。 After they growing out from the top a pot, then you can change the pot. Yes, I mean after export. So we open the box. We get the plants, and what we need to do with them? Do we need immediately to report, immediately watering, mm-hmm. immediately feeding, or what we need to do after we get your plants? What is your advice? 对啊，如果他收到植物之后，他要马上浇水吗？还是要马上换盆吗？你觉得要怎么浇？收到植物是要马上浇水，对啊，因为很多天没有浇了。Yes, need watering. You need watering. 啊，как только мы получим перед отправкой они не поливают растения, поэтому как только мы получим растения, нам нужно их полить. And then we no need to report until they have a space. No. Нам не нужно их пересаживать. No. No need to use chemical or не нужно ничего использовать. Because most of our customers, you know, when they get new plants, mm-hmm. they immediately put off the uh-huh. box, cut and the root, cut the leaves. If you cut, then the plants will
Если, говорит, сразу после получения начнет что-то с ними делать, то пойдут повреждения и пойдет инфекция, ну и тут будут непредсказуемые последствия. So that you advise that just leave it as is, just watering and leave it. When it's stable, when it grow bigger, then change. Когда оно становится стабильным, вырастет новые корни и при необходимости пересаживать. So no need to make some dancing here. Нам не нужны какие танцы устраивать. You need to wait the plants go stable. Нам нужно просто стабилизировать растения. They get stress in the box for. Они уже так получили стресс, находясь в коробках там неделю какое-то время, пока их упаковывали, доставляли, и не нужен дополнительный стресс вот этими манипуляциями. And is this also about Phalaenopsis? Every plants, they are. Это тоже и о фаленопсах. Любое растение, не нужно ничего с ним делать, им нужно дать время для стабилизации. And this one, big catalea, how do you think? Is it okay for our climate, or maybe you recommend some smallest one, or maybe? The small flower will bloom often. А маленькие растения, маленькие. И смотрите, какая интересная разница. Мелкоцветковые котлеи цветут 2-3 раза в год, а вот такие крупноцветковые только один раз в год. И мелкоцветковые котлеи намного легче зацветать. Okay, and which general advice you can give to our customers? Advice? Advice in plant care or. 嗯哼。Для котлей наиболее важна вода и солнечный свет. So if we give them a lot of sun and enough watering, they will flowering. Not too much. Если мы дадим достаточно правильное количество воды и солнца, они будут цвести. Достаточное количество не значит слишком много. So we no need to watering them too often. Not every day. Every day the root will. Не каждый день уж точно. Oh, thank you so much. Пока у нас перерыв, и у нас хозяин фермы пошел показывать нам растения для пересадки. А я вот хочу похвастаться. А вот у нас скоро будет растение с варитетом имени меня. Будет приставка Эна. Если видите Эна, это сокращенно от Анастасии, не Анна, Эна. Потому что на Тайване им сложно говорить Эна, Стейша, Настя. Ну, трудно, прям язык сломаешь. Поэтому мое сокращенное имя Эна. И в скорости, ну как в скорости, через 1.5-2 года мы увидим новые гибриды с приставкой Эна. Я прям круто. Вот нам принесли котлеи показать, как правильно их разделять. Вот это взрослая котлея. Слабонервно, наверное, не надо смотреть. Like this, when the plant is very stable and big enough like this, a lot of root coming out, then you can cut. If there's no roots, then you cannot. А когда растение стабильно и у него много корней какого-то растения, вы можете их обрезать, ничего с ним не случится. Но если их мало, этого не стоит делать. Это новый лист. И это новая бульба. И это тоже другой новый рост. То есть мы разделяем два новых роста, разрезаем корни. And what kind of media this is? This also the wood. 这个是木头。这个是木屑。 Это внутри, вы видите, сфагнум мох, а сверху это какая-то разновидность древесины. Я так понимаю, это корни папоротника. Вот мы отряхнули субстрат весь корней одного растения. Сейчас мы разделим дальше. Очистили старым. Why do we need to take off all the media? The media? Yes. The old media is not okay for repot.
А для пересадки мы убираем все весь старый субстрат. The old meat, the old material like this, they will, acid. Acid. Uh-huh. Старый субстрат будет слишком кислый. So acid material is not good for plants. Кислый субстрат с слишком высокой кислотностью, он не хорош для растений, для роста растений годится. И они удалят старый субстрат и положат новый субстрат. Вот мы разделили котлею, посмотрите, у нас получилось три новых котлеи. Срез. Cut. Нельзя вот этот срез свежий, он должен подсохнуть, нужно ждать 2 или 3 дня. Сейчас нельзя ее сажать, вот этот срез должен зажить. Поливать, а не сажать. Поливать и сажать. Watering and repotting, right? No watering. Ага, and? No watering for 2 or 3 days. When this one healing. А пока она не залечит этот срез и не станет стабильным. И затем только сажать. Просто вот так оставьте для подсыхания и для оздоровления. То есть ранка должна затянуться. Like in a human, if you cut your... Yes. Если ты порежешься, тоже не надо поливать, не надо ничего прикладывать, нужно дать подсохнуть. И вот так 2 or 3 days. 2 или 3 дня нужно дать подсохнуть. And after that? И дальше, как мы показывали, точно так же, тем же методом, как мы делали пересадку, мы сажаем эти растения. Если у тебя есть какое-то лекарство вот такого рода для заживления, можно поставить его сюда. То есть можно помазать какой-то медикаментом, чтобы подживить быстрее. And is it okay use some of them of us use charcoal? Charcoal. Charcoal for barbecue. Charcoal for the disinfected. Yes. And you know cinnamon. Yes, cinnamon. I know cinnamon is good for them. Можно использовать, удивитесь, корицу, свежую корицу или уголь активированный. Это очень хорошо для заживления. And for the cutting, not. 他要怎么剪? Для обреза, когда вы режете растение, разрезается. Не отрезайте каждые 2. Нужно 2 или 3 старых бульбы. Нельзя вот так отрезать и посадить только молодую бульбу. Нужно обязательно 2 или 3 старых бульбы и новый рост. Потом хочу спросить, там вот на листику. And I also have a question. What is that? What is what? This. On the leaves. 他说这个是什么？水河吗？哎，这是阿祖的树条的。阿祖的叶，叶条，青蛙有困。有困哦。他在痛吗？没。It's because of the watering. Это от полива. Because when we get new plants, all of us take care of any single spots. Uh-huh. So better to explain that it's nothing, you mm-hmm. should nothing to do with it, it's just normal. Mm-hmm. So this one like sunburn, right? Yes, yes. Это вот ожог солнечный обычный, это не требует никаких вмешательств. Вот нам показали такие пятнышки на обратной стороне листа. Это old, от неп... И старые листья. Yeah, yeah. Старые листья желтеют тоже, это нормально, это нормальный процесс. Довольно-таки с большим усилием, как вы видите, не надо жалеть каждый корешок. Вот у нас часто очень боятся причинить боль растению, но у них нет нервных окончаний, поэтому им не больно. Вот вы можете видеть этот новый рост. И мы можем один здесь отрезать, а другой только здесь. Так, чтобы у нового растения было 2 старые бульбы и 1 новый рост обязательно. Okay.
Вот видите, он внимательно рассматривает места срезов, чтобы вот здесь. Это новый рост. И это вот для одного набора, как получается, у нас две бульбы и новый рост. Обрезают с корнем безжалостно. Но посмотрите, никаких вот слишком там трепетных манипуляций никто не проделает. Это уже не первый раз мы вам показываем пересадку. Не нужно слишком большую патетику вот делать, слишком пиетет, извиняюсь, большой, что ой, там корешки, ничего страшного, это нормальный процесс. Без лишнего трепета нужно это все делать. Сильно и аккуратно. Вот он убедился в том, что новые растения будут иметь и старые бульбы, и новый рост, и только после этого начинает отрезать. Вот, видите, посмотрели. Вот этот вот, вот эта часть, она не будет пересажена, а он ее просто подрезал, чтобы выкинуть. А вот эта часть, видите, он убедился, что есть молодые бульбы и новый рост, и только, вот, только такие котлеи, они пересаживаются для дальнейшего размножения. Вот ту часть он будет просто утилизировать, она не нужна. Она уже не будет расти и не будет от него нового растения. Вот сейчас он вычищает оттуда все лишнее, убирает лишний субстрат. Одна бульба попалась под горячую руку. То есть, видите, тут никто не... Повторюсь, у нас каждый раз вот с этим большие проблемы, когда приходят такие... You know, all the time we get such plants, it make our customers so unhappy. They think that... No roots. Yes, because they no roots. Я говорю, что наши все пользователи, когда видят такие котли, начинают переживать, что как это нету корней. Они все равно растут. И молодой лист начинает расти, и вот молодой корень. But they believe, do believe that it kills the plants. So when they grow, then the farmer cut the... Если новые корни выходят, то обрезка старых не придет. But it's not work with phalaenopsis. Но не надо так делать с фаленопсисами. Yeah. Обратите внимание, вот все корни обрезают. It's very important. I just want to say once again, because many our customers feel very unhappy when they receive such plants. Mm-hmm. They start to cry. Oh my gosh, they did it special to kill the plants. I cannot grow that anymore. Mm-hmm. Я тебе говорю, что у нас очень многие получают керосин, начинают плакать, говорят, какой кошмар, зачем же он это сделал, мы теперь не можем их вырастить, они погибнут. So the answer is, this is pretty okay. Yes, keep going. Ответ – это нормально, они будут продолжать расти, и ничего страшного, это не случится. So, but if we leave this root, it's also okay. Yes, just this one we will throw out. But I mean our customers, for example, if they get plants with this root, can they leave it, not throw out, leave it on the plant, or better to cut? If they want to repot, then it's better to. 如果他换盆，这个旧的要拿掉吗？ 换盆，如果他收到这样一大盆，然后要换盆的话，他有剪的话，尽量换掉啊。换盆的话，怎么规整起来，落双包了，因为。哦，if you have if you need to diversion like this, if you cut, then the root is better to cut. Yes. Вот видите, как если вы хотите размножать растения, вот как сейчас нам показали, обязательно лучше отрезать корни. And why? То есть для деления котлей обязательно, ну, лучше корни обрезать. And for repotting? Если вы просто вот так пересаживаете, то нет смысла. Сейчас нам объяснят, почему. Если ты хочешь пересадить просто в больший горшок, просто посади в больший горшок, потому что если ты сейчас разгребешь корни, получит повреждение. То если вы уже пересаживаете растущее растение, корни обрезать не нужно, потому что это затормозит его рост, причинит ему как бы hurt, сделает ему больно, ну не больно, а повредит его. А если вы разделяете растение для того, чтобы получить новое, обязательно корни обрезать. Таким образом, and why when you make division better to cut the root? It's make initial new growing or what? Why better to cut them?
Я спросила, почему же лучше при пересадке обрезать? If you do the diversion, then you need to just show, show the gun. Show that they are body for all this. Jenna must be here. Jenna must be what I. Oh. If you, What scene is it? Jenna, the one here. Oh, only the new roots were going. A jibby, what I. And for the old, they were not going longer. То есть только новые корни будут расти, эти корни все равно же расти не будут, поэтому обрезать их, ну, это самое правильное решение. So otherwise, if we leave them, they can start to mold or root. Mm-hmm. Yes? Yes, yes. Если мы их оставим, они начнут загнивать, потому что они уже не нужны растению при разделении. Вот видите, это... But in Phalaenopsis, we know absolutely different. Mm-hmm. Mm-hmm. But Phalaenopsis, some of them are dry and old, then you can cut. Ага. Mm-hmm. Но Phalaenopsis тоже, если совсем уж старый, but not necessary. Phalaenopsis. I will cut and I will repot if the plants go, you know, Phalaenopsis will go up. Mm, yes. Yeah, если да, я наверное рассказала, но видите, другая ситуация, когда она выпрыгивает из горшка, то да, тогда, конечно, обрезаем корни. And the leaves will fall. Leaves will fall, then yes. The plants will go up. Yeah, so I know. This is other things. This is other. This is also the same like division. Mm-hmm. Это когда, вы знаете, фаленопсис слишком большой становится, прирастает горшок, он прям вываливается, а тут голый ствол, на нем корни. Тогда, конечно, да, обрезаем, потому что его просто ночью падает. Oh, thank you so very much. Ну, мы посмотрели все. Может быть, сейчас давай мы покажем, какие еще растения. I tell that we will go and show this one beautiful catalia. Yes. И мы можем позже задать, наверное, какие-то вопросы, если вы захотите, подписывайтесь и спрашивайте. Мы передадим вопрос. Но мне кажется, было очень познавательно и интересно. Мы увидели, как пересаживают катлии, как их делят и как их удобряют. Собственно, это основное. Мы узнали, что для правильного роста катлии нужен самый главный – это свет и не перебарщивать с поливом. Все очень просто, даже проще, чем мы думали.